Пристрасті щодо продажу чорноморця тривають. У компанії, що придбала на аукціоні стадіон у парку Шевченка, заявили, що клуб вони також планують придбати, але вже після реєстрації арени. Після угоди стало відомо, що стадіон перебуває під арештом. Тим часом про бажання придбати чорноморець і повернути великий футбол в Одесу заявив футбольний функціонер Владислав Гельзін. Цікаво, що компанія All Rise Capital активізувалася лише після заяви президента Олімпіка. Консультант компанії не виключає ймовірності перепродажу арены. Я не знаю, что у инвестора есть ли... Понимаете, ну, в нашем мире, наверное, продается все, да, то есть он и покупался как инвестиционный проект, то есть как бизнес-проект. Возможно, все, наверное, возможно. Возможно, можно его и продать. Ну, прежде чем о чем-то говорить, его сначала нужно зарегистрировать, право собственности. И исходя из этого, уже тогда будут принимать решения, я так понимаю. Изначально стадион покупался без прицела на футбольный клуб, то есть о футболе никто не думал. Это была инвестиция в Украину, инвестиция в Одессу, и это был бизнес-проект, который был призван просто остаться бизнес-проектом без спортивной составляющей. У ЗМІ багато пишуть, що All Rise Capital – це американська компанія, але насправді її бенефіціари – бізнесмени з Росії. Натомість консультант це підтвердити не зумів. Я не владею до кінця даним питанням. Чому? Я об'ясню. Люди, які спілкуються зі мною, це громадяни України. Я не знаю, хто є менеджерами большей степени, сколько этих менеджеров. То, что она зарегистрирована в США, это ну, не секрет, это можно проверить. Да? Вот. Кто является учредителем и все остальные вопросы юридического характера по компании мне ну, практически неизвестны. Щодо самих перемовин з клубом, їх будуть вести лише після вирішення питання з арештом стадіону. Натомість, за словами Перуна, досі не зрозуміло, що саме належить клубу «Чорноморець». Ми на сьогоднішній день один раз зустрілися з представителем Клімова, которому задали ряд вопросов, согласно которых мы бы хотели знать, что мы можем приобрести, там, базу или дополнительные какие-то поля, инфраструктура клуба. Однако на сегодняшний день ответа нам не последовало. Соответственно, исходя из этого, мы должны понимать, что мы можем вообще купить и сколько это стоит. По нашей первичной информации, что у футбольного клуба «Черноморец» активы все в аресте. Так ли это, я не могу вам или опровергнуть, или утверждать.